Отходите отсюда. Руками друг. Хочешь в СИЗО попасть Я не Отходите отсюда. Тихо, тихо, не Отходите, вы что, не понимаете. Сейчас можно.

Я тоже не знаю, что это

Закрили, він тепер полотиться. Сьогодні до лампочки, що він А сьогодні ви Ганьба! Ганьба! Ганьба!

Фатма, только на, крути на руку, чтобы тебя фотоаппарат не забрали. Хорошо, почему? почему? Выйди, выйди, пожалуйста, бутылка, не не уходи, стой здесь. Наркоманов пособирали тут на это самое. Кажется, ваши. А что ж они пришли за нами? <поставление> ну, так... Которые скасували незаконные с 824 до 375. Значит, он не выполнил это решение суда. Вместо того, чтобы каким-то образом оппонировать законную плоскость, он проиграл все, что против него возбудили, по факту его незаконное действие возбудили уголовное дело, и сейчас вы видите, то есть, да. они пришли, они пришли, с акцией протеста против этого. Они силовым путем нанят каких-то полунаркоманов, полубандитов, их можно здесь увидеть, значит, вытолкали людей, которые организовали это мероприятие со То В том числе и меня, в том числе и руководителя союза предпринимателей и других людей, которые принимали участие. Да, конечно, но мы уже неоднократно это пробовали безуспешно. В ответ только угрозы физической расправы со стороны мэра. Мы проводили уже несколько митингов. Один последний здесь в ноябре месяце возле администрации президента проводили митинг на никаких действий единственное, что мы обратили внимание правоохранцев и люди не я должен Вот так. То же самое. Ну, да, да. что случилось? Я эмитив... ну, все, встаньте оттади... на стороне. Я от пожалуйста. <свист> люди выступают? Он имеет так, право. выступать. А в сторону. встаньте, <свист> пожалуйста. <свист> пожалуйста. По пожалуйста. В сторону встаньте, пожалуйста. Так я шум. Позвольте мне пройти на сцену выступать. <свист> кто я? Я за нашим митингом. Я не Пожалуйста, закономує трибуну. Здорово. Тоді, пожалуйста. Мужчина, друзі. А ти а рупор забрали? А рупор забрали у нас. У рупор забрали. Пожалуйста, выступайте. Сейчас вам скажу, выступайте. у нас забрали руку, у нас забрала кусок из головы. Сейчас будем буду разбираться. Товарищи. Вы вы говорите, Они не забрали. Не Они не поняли. Поняли. Все кричать, понимаете, все кричать, но забрал, кто забрали. Ну так, Сейчас мы... эти люди крик души забрали, нападали на людей. И крик толкались сцены. Технику забрали. Стоимость десятки тысяч техника. Сейчас вот этого самого. Вот все, вот вот все, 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 Брали технику. Подходит эта милиция. И там рассказывают. Все малолетки по кругу стоят. По они по кругу стоят. Что вы их не бачите? Что они их кругу? Стоят. Вот мы хотим пройти, а нас не пускают. У них тут вони не мають права даже, тут будь бо, їм немає по 18 лет. Так, <SF2> так, так, Юра, хто забрав у тебе? Хто забрав у тебе? Дідничко! Забрали карту, забрали мігафон. Заяву написать. Хорошо, я напишу. Ви ходили з рук і почали випити. Що руку, воно руку. Давайте наші руки.

Надо пойти в балкон, забрать наш колонку. Мы вызвали, а кто здесь? что здесь? А а а по я задумал, а группа? Группа пустая. Есть сообщение. А, сообщение есть, а, есть. Все, есть. все а, да. Если он да, человек да, в течение пяти да. минут, его пусть Да, есть, я какие-то факты. Не, а не, не понял. А Смотрите, что Чеботарев делает. Где а, он все делает? Смотрите, что происходит, воруют сцену. Кого воруют? Он сцену. Мы напали на людей, которые пришли мирно выступить. <гунут> выступить против <гунут> э, без, беззакония мэра Цапуха. Физически напали на... Меня на господина Гриценко, на Смаку, на, на другие. Да, Милиция разворовали да, технику, которую привезли аудио, аппаратуру полностью, Раз, разломали сцену. То есть это то, что делает сегодня мэр. Это те аргументы, которые, с, которыми он пользуется. Мэр на данный момент настоящий бор в законе, потому что он что делает, он в законе. Милиция ничего не предпринимает абсолютно. И что происходит, то что гопники выполняют его указания. Это не сотрудники местной рады, это настоящие гопники. Поэтому что мы сейчас делаем? Мы сейчас активистами едем в отдел милиции, к начальнику милиции разбираться. А завтра мы поедем. А завтра мы поедем в прокуратуру, в МВД и в Генеральную прокуратуру по этому поводу. Были областное телевидение здесь, был пятый канал. Все заснято, все передано. Областное телевидение все сняло. Вы, вы все видели, граждане. Поэтому... Они продолжают пытаться нападать на людей. Они на сегодня пытаются да, мы... помешать проведению нашего митинга. Я приглашаю... Давайте мы пойдем. Да. Пойдем все вместе в милицию. Да, Давайте да. все вместе в милицию. Да, Пойдемте. Да, пошли. Пойдемте. милицию. Добились того, что, значит, да, смотрите, по рынку победа не за горами, я думаю, что буквально декілька дней и пытания по рынку будет вырешено. Это победа вторая. Сейчас ситуация по пятой школе. Значит, один из людей, Лелека, Ромадины добился того, что скасувало незаконное решение ЦПК еще 2004 года про, про ликвидацию пятой школы. Есть решение выше в суда, поэтому сейчас будем добиваться, чтобы эту пятую школу запустили. Сейчас мы будем добиваться того, чтобы не закрывали больничные учреждения однозначно. Сегодня была по 10 человек с каждого Дом, учреждения, да, кто отказывается, сразу лишается рабочего места, выйти с нас, и заказ. Хотя люди возмущались и были против. Но Он не, не понимает, Он что судьи надо я, я ему я в прошлый раз... Говорит. Чеботарев выходил, когда, когда сцена спустился, я ему говорю, шановный, ну вы же не цивилизованная людина, возьмите по рынку, уже ну, облажались, облажались, возьмите, поверните его, не воруйте, да? Та башли ви нахід. А ви бачили, що в газеті було написано, що журналісти будуть проводити конкурс про передачі ринок ринка в зачем передавати? Зачем його? Так він вже сказав. Да, він сказав, що журналісти будуть вибирати. І я сказала, що я піду з камерою, а райчвовік з мікрович. А потом на медицину нам не вистачає. Значит, по спиду центра они вот это Нет, закрывают, да. закрыв, закрыли уже, да? Не. Не, ну, постоянно ну, да, а, в по, на победе работы. закрывают, поэтому закрывают. По медицине знаете, почему медицина страдает? Потому что по образованию у них там налаженная система откатов там, ага. и они работают, да. да закрытие этих актов, хотя работы не выполняются, бюджетные коштобы. А по медицине, Людина отказалась, отмоглась, и поэтому они, они тогда финансование фактически при индексации сократили и направили туда. Но, но это я, я уверен. Но это через на деревянные таблетки, чтобы мы туда даже не взлетали. Да, но печально еще и другой, то что с детей с детей по школам собирают деньги, да. собирают деньги. Потом что они делают? С местного бюджета получают. Люди выконали, они акты подписали, ага. типа они за бюджетный кошелек. Да. Бюджетные кошки в карман, да. а, а людские кошельки. Моя, Моя дочь ходит в 36 садик. Я в один день приходила, мне говорят, сдайте 180 гривен на медий. Когда я пошла разбираться, забрала батьки и сказала, что пойду до цапеках и нам даст батькам по 200 гривен, чтобы мы не приходили до заведующей. Через п'ять минут сказали здати по 60 гривень. Ну як це так було? Когда зачем мы должны один заступник міського голови? Я займався постачанням продуктів питання на дитячі садки і так далі, Да? Очень тяжело, до сих пор нам не осталась міська рада простили 1015. Ми этих денег. Но мы пытались, как, ну это был социальный, социальный проект, то есть ну, были да. поставки, поэтому мы взяли с этим вопросом, начали работать. Мы не потянули, мы вынуждены были... Я знаю, чем они вас побыли, чтобы не отдавать 15 лет. Вопрос, смотрите, но вопрос заключается в чем? В том, что ну, эта тема очень, очень важная, И Но сегодня они в три раза завышают цены, продукты питания поставляют я встречался с одним из миск... Місь... заступных главы, не буду называть фамилию, он уже не працюет. Значит, и он мне говорит, а вы, вы хотите, вы же там працюете, вот вам квитанция, проплатить, будь ласка, по Я говорю, а что это такое? Он говорит, а это мэру надо, мэрский тогда был, мэру, говорит, надо этот э, стол купить. Я говорю, что у мэра стола нет? Он говорит, не, ну стол есть, ну ладно, тогда вот. А вот это тут э, квитанция, э, тут девочка одна книжку пишет, вы можете по ней заплатить. Ну, то есть, ну, то есть да, получается, дайте что ли, ли, дайте, дайте гроши. Я Степана сейчас не сказала. Говорит, мы э, торгуем на коммунальной э, земле, да. Мы платим э, за аренду земли. Да. Дайте нам, пожалуйста, расчетный счет. Аренду земли, которые мы будем на белый на исполком, сразу все перечислять за аренду земли. Вот так, Каждый у нас. Нет, что... Давайте мы будем перечислять. Он ну, ну, они браков. же мне сказали, что по им надо за свет вся платить. Вся ситуация по рынку с рынка воровали э, очень да, много да. коррупционный коррупционный. Да. Это из-за чего сделал заров угу. Для того, чтобы пополнять бюджет, чтобы не было возможности украсть. И получается, что он решил, что я глупее, угу. глупее, Он решил, зачем мне, э, каким образом теперь я буду э, получать те миллионы, которые я воровал тогда. Поэтому он э, взял и э, отдал своим, там же засновники, те же самые. Да. А, э, значит, Чеботарев э, в техникуме, я так понимаю, когда сработал, а там с ним работал инший хлопец, и этот хлопец, ну, по информации, директора директор, У него же в середине спрашивают, с а да, где вы взяли почты, а что вы там этот, он uh -huh. так мало того, uh -huh. и uh -huh. рынок же еще, они же сказали, что это крупный инвестор, он uh -huh. же вложил такие деньги, uh -huh. и прокредитовал из на еще на півмиллион это предприемств они передали все оборотные средства в форме товарного кредита. То есть это незаконно вообще. Это То есть они инвестору еще и дали. Да, да. Хороший, инвестор. хороший инвестор, хороший бизнес. Кто, кто откажется от этого? Дайте миллиончик. Да, когда вам мало того, что дают действующий бизнес, еще дают на него полмиллиона кредита да. и миллион чистой прибыли. Чистой прибыли только официально, еще неофициально еще миллион. Поэтому понятно, что Степан, как бы ему этот миллион, вот, он смотрит на нас, смотрит, миллион, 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 и тут мы, отдай миллион, ну понимаете, то есть это несопоставимые вещи, то есть я так понимаю, что, скорее всего, психика у него травмирована уже, поэтому, ну, обычно даже любой бандит, который хватает что-то украсть, и когда на него посветили фонарем, да, охрана, он бросает и убегает, да, то Степан держится за этот рынок, за вот эти предприятия, так что, ну. Ну, просто знаете как Посади это питбули пид, пид, собачки такие знаете угу. они нападали да. нападали да на зверей разных и так далее и, угу. и они вот зверь его загрызает, а у нее челюсть, не, разжимается. Так вот это наш так Степан за людей. А -а -а. Схватил и мертвая, мертвая, хватка. Хватка. мертвая хватка. и все. Но э э не понимает, что в результате как бы они, они будут пострадали. отвечать. Конечно, да, они, они отвечают. А Степан скажет, ценный я. Конечно. Он же там члены партии не Молодь партии региона. Ну я не в молодежь. Я в понеділок заеду в партію регионі в центральный офис и сам. Футбольные фанаты, кстати да. говоря. Значит, по Фотайте. информации там 80% да. футбольных фанатов. Вот среди той молодежи процентов 80%. в <проб> Ну, Они бит... бит... просто не да, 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 партии. Вони понимают, что такое Они понимают, что все хорошо. понимаете, не нельзя, нельзя говорить партии регионов. Почему? Потому что партия регионов это большая партия. Там есть разные. Ну, разные. Ну, разные. Ну, а семья, семья, сегодня, сегодня у нас партия Цепюка. Коман... Она угу. называет команда Цепюка. Почему? Команда. Почему? Потому что э, сегодня что происходит? У нас не міська рада в партии регионов, а друзья Цапюка. Да. Э, Выконком это э, от, от, Сами бизнес, совместный бизнес Цапюка. Совместный бизнес Цапюка, то есть они все в долях и так далее, они даже совместное предприятие для родственников. Помязаны, котором... И он их и называет не Выконком, а их команда Цапюка, то что это за форма. Но вообще, видно Уголовного кодекса, это уже группа лиц, которые занимаются незаконной деятельностью. Если бы они были вооружены оружием, это была бы как раз вот именно банда и засаки. Но он сварив там. Узурпация власти. Да, то есть он сварив опряды, опричников в данный момент, то есть вот этих хлопцев, еще есть ароматические формувания сеть, которая с местного бюджета получает кошты, и он пытается заполнить. Ну, я думаю, что я же говорю, что 2-3 месяца максимум и Степан Кирилочка идет, я думаю, следственно идти изоляция. Что вы делаете? Ай-яй-яй, бессовестные! Вот это органы власти, что творят! Пьяный, да он пьяный!

Що ви розказуєте? Ми наші діти, ми б'ємо на матеріали, маємо на власні, правду, ми вони велики, що ми дороги за